Ніколи не треба слухати, що говорять квіти. Треба просто дивитися на них і насолоджуватись їх ароматом, говорив Екзюпірі. Втім, іноді квіти можуть сказати значно більше ніж нам здається. Головне правильно скласти їх у композицію. Сьогодні спробуємо розібратися у всіх тонкощах квіткових оркестрів, а також опанувати професію флориста. Хто нам допоможе? Ходім, ти знайомитись. Інна Сімаченко практикуючий флорист, викладач у школі флористів. Її улюблені квіти всі. А своїм життєвим кредо вона вважає, все, що відбувається, відбувається на краще. Сьогодні саме вона спробує нас навчити своїй професії. Вітаю Інно! Нерідко Вітаю. можна почути, що флористів називають квітковими королевами або квітковими феями. На чим ми сьогодні будемо чаклувати? Дякую. І я вас дуже рада у себе в студії. Вот. Мы будем сегодня делать красоту. Ну что, без к работы Давайте. Так, что нам потребно? Сегодня мы будем делать, так как на улице осень, то есть что-то осеннее. Осенняя композиция. Вот у нас есть такие интересные плошечки. Они сделаны из мха. То есть уже заготовлены заранее. Мы, угу. в принципе, их делаем сами. Вот. ну, Может, мы это подготовили для того, чтобы мы с этим могли работать. Мох тема осени тоже тема такая лесная немножко вот берем такую плошечку мы поставили туда вазис уже предварительно намочив его в воде то есть это такая губка которая впитывает в себя влагу угу. и дает возможность цветам дольше жить для композиции я подготовила вот такие вот цветы угу. они разного цвета у нас потому что у нас осень и эта тема очень интересная, потому что осень это разноплановость цвета, то есть не обязательно брать цвета вот гаммы там осенние, то есть осень это может быть разный цветок разного цвета абсолютно, но если мы делаем осеннюю композицию, то это должно должен быть не один, не два, не три, а больше цветов в нашей композиции использования, да, и очень плотно поставленный материал, то есть очень mm -hmm. плотно поставленные цветы. І це буде доказательством того, що у нас осіння композиція с вами з Ну що звучить так красиво, доволі да. заманливо. Беремось до роботи. Беремось для створення наших квіткових композицій. Нам знадобилися різноманітні дрібні квіти, оазис та фантазія. Втім, під час чаклування над власним квітковим шедевром, окрім вище перерахованого, не варто забувати про кілька важливих правил, яких саме я поцікавилась у нашої героїні. процессе работы, но, как и у каждого, кто учится, у нас возникают вопросы. Загалом, какие секреты створения композиции? Что делать можно, что вообще не бажано? Ну, на самом деле, э, самое первое, чему стоит научиться, это техники исполнения композиции. То есть это очень важно. И это не секрет, это именно правильность изготовления э, зависит от того, как будет выглядеть композиция. То есть э, есть, конечно, моменты, правила, 3, 5, 8, его называют так. Да? То есть, когда мы компонуем композицию для того, чтобы она была интересна, не просто клумба цветов, да? то есть, есть такое правило, особенность, когда мы должны компоновать под цветовой гамме. То есть, мы должны укомпоновывать э, где-то больше Цвітова одного цвіта где-то менше второго і що менше третього. Також зажайте на посудину, у якій створюєте композицію, адже її необхідно вигідно підкреслити. Беріть до уваги інтер'єр та обов'язково врахуйте, кому саме адресується такий квітковий подарунок. Зрештою, кілька секретів ви вже знаєте. Втім, найголовніша таємниця створювати композицію необхідно із задоволенням, тож насолоджуйтесь процесом роботи. После крупеткоей работы наша композиция так и готова. Теперь вы решали момент оценить то, что я творила. Ну, что касаемо э, вообще работы, я хочу похвалить, потому что с первого раза как бы сделать э, ну, такую вещь, вот не понимая даже как работать с какими-то инструментами, к примеру, э, у вас получилось, да? Поставить Дякую. цветы в оазис. Что хотела бы сказать по поводу самой работы? Самое первое и важное, и если кто-то захочет сделать эту композицию самостоятельно, вы должны первое ⁇ это понимать пропорцию изготовления самой композиции. То есть мы в композиции должны видеть красивую плошку да, и постановочный материал, то есть тот материал, из-за которого мы это покупаем, да, мы это дарим, на что мы должны обращать внимание. Вот. Поэтому здесь э, я бы сделала замечание, что нужно немножко больше угу. количества цветов для того, чтобы вот эта массивность композиции соответствовала самой массивности горшка. Второе замечание. Э, мы работали с Оазисом. Да? То есть, э, когда мы делаем композицию, Оазис не должен быть виден абсолютно. Э, потому что это очень... Важно, это некрасиво, это материал у нас э, рабочий, mm -hmm. и мы должны его закрывать полностью либо цветами, либо тем же мхом, или может быть листьями, или вот этим дополнительным материалом, который вы поставили как основной, но он должен быть дополнительным. Вот. Ну и последнее, то есть композиция должна быть транспортабельная. То есть, когда мы ее взяли, мы должны ее донести до нашего человека и в таком же виде подарить. Вот я ее подержала, вот пару вот этих листиков уже у нас вытащились. Mm -hmm. То есть это уже неправильно. То есть все четко должно быть зафиксировано, нигде не должно ничего выпадать, падать. И если мы куда-то везем, то, естественно, оно должно все держаться. Ну, так, если говорить об оценке, да, по пятибальной системе, то я бы поставила, ну, так, чтобы не сильно, конечно, обидеть, 4. Спасибо. Вот. поэтому, э, ну основные моменты ошибочные, я думаю, вы поняли. В Следующий раз, э, кто захочет сделать композицию, я думаю, что те моменты, на которых я сделала акцент, э, необходимо учитывать для того, чтобы получилось все на пятерочку. Спасибо вам за мастер-класс, спасибо за хорошую оценку, но ну, а нам лишь и сделать вывод, что что до профессии флориста ходимте. Сьогодні я привела вас у царство квітів, але це не просто моя примха. Виявляється, існує дуже квіткова професія. Професія флорист, Тож саме час зробити висновок про переваги і недоліки. Серед мінусів це ненормований робочий день. А от серед переваг робота із природою, весь час втілення нових ідей, а також нові знайомства. Ось такі справи. Тож бути чи не бути флористом обирати лише вам. Пам'ятайте, що будь-яка професія вимагає роботи над собою. Побачимося рівно за тиждень. Хай щастить.